Той час, коли мы уже бачимо и видживаем вас, и лавика. И Саня, и знаете, я начинаю несколько даже пританцовывать, мое плечо самостоятельно вот так вот дергается держится, потому что мы вспоминаем, О! что у нас вторники теперь всегда музыкальные. А значит, оставляй. вы можете оторваться вместе с нами под лайв формат М1 стартап шоу. И сегодня у нас в гостях лайф и Монатик. Монатик. Пивак, композитор, оранжевальник, поэт, танцевник, саунд-продюсер. Працює в жанрах нью-диско, инди-поп, синт-поп. Виконавець став проривом року за версією першої музичної премії M-1 Music Awards 2015. Наконець! Привіт, привіт! Привіт, хлопці! Наконець-то live на m 1 Так, давай будемо бомбити тебе одразу питаннями. Отже, першим. У 14 років ти взяв і забрав усі нагороди в якості найкращого бійбоя Західної України, так? Ой, ну, це неправда. У мене до сих пор немає медалі за перше місце. У мене тільки вторий, третій, вторий, третій. Але ось чому ти вирішив перемикнутися із танців якраз у співи? У а постер. я завжди крутился на голове и пел а сейчас ты ушел да. в вокальный по сути проект но также еще и поп формат тебе сложно было вообще перестроиться мы все равно пытаемся соблюдать вот эту э, какую-то хип-хоп культуру внутри нас mm -hmm. да которая уже укоренилась поэтому э, все-таки отношу там свой вид вокала пытаюсь делать соу и не знаю, получается или нет, но стараюсь. Ты являешься автором многих очень известных песен, таких как, например, Свете Лободеты» написал 40 градусов. градусов на Еще больше проносить грошей, как раз о песни, а больше гастрольные туры. Ну полтора года назад это это была продажа песен. Mm -hmm. а вот скинки, сейчас вот перешло на 40 градусов. 500 долларов стоило uh -huh. на то время uh -huh. песня 40 градусов, но это совершенно не важно, потому что ну э, то, что э, благодаря Светлане Лободе приобрел я. Э, не приобретешь ни за какие деньги. Ты занимаешься своей сольной карьерой, концерты, репетиции, записи, студии. А, а еще, ты начинает встыкаешь прибегать на нашу премию знакові, на атлетке, на <М2> ну, и забрать знаковые, как раз выглядит прорыв руку на M1 Awards, гастрольные ну, туры. Таки, еще бы ты... я бы не успел. Когда у тебя выходные бывают вообще? Я очень долго шел к тому, что mm -hmm. сегодня я ощущаю, к тому, что сегодня имею, и э, мне даже грешно пустить в голову мысль о том, что я устал или что-то не так. Потому что э, это действительно сложный путь, который сейчас э, становится легче. Потому что, mm -hmm. наконец-то, я чувствую себя в своей тарелке, на своем месте. И вот я пришел к этому. И есть куда двигаться дальше. Это самое главное. Есть мотивация, есть куда развиваться. И ура! С у нас начинается лайв! Выходной от Монатика! Дамы и господа, разрешите представить. Слева от меня гениальный гитарист Николай Раков. Мы с ним сейчас исполним композицию, которая посвящается всем трудоголикам, у которых давно не было выходного. Почему бы не устроить его прямо сейчас? О, Так, сразу Все куда-то спешим, не сердца машины, а мой рабочий стол. Далеко не рок-н-ролл, мне хватит мысли одной. Сегодня мой выходной, я бы потерял контроль, контроль на ноль с тобой. Контроль мой на ноль и ждать не стоит, окажется мечту. at Archie oh, oh my God. Куда-то спешим, не сердца машины, а мой рабочий день Пошел тень Ну а в общем все равно Мне хватит мысли одной. Сегодня наш выходной. И я бы потерял контроль с вами, контроль, мой на ноль ждать, не стоит, окажется мечту. Всех удивляет, а чего пьян? О, О, парижа, как же я давно это читал. О, парижа, как же я давно это читал. Вам никому не узнать меня и никого не узнаю я. Вы кто? Прекратите заливать, ау. Хочется продолжать еще, -а -а. Наконец-то эфир на М1, Live, ура Стартап-шоу специально для вас, дамы и господа Сы. Сперва явился день, когда проснулся гром Потом возникла ночь, когда глазами не замкнул Вот наше время, грусть, тоска, сколько прочь это наши засияли день и ночь. ждал. Настоящий выходной, несмотря на то, что сегодня вторник! Так, Спасибо. вы думаете, что этого канала Модин Лайф Монатик! Спасибо тебе еще раз, мы Спасибо ждем вам, скорее. Неважно, вторник, среда, четверг, любой день. Занимайтесь самым любимым делом, и выходной будет всегда. Спасибо. Аминь! Uh -huh. В новом сезоне мы отправляемся в украинские стартапы, чтобы протестить их на себе. Какие приключения нас там ждут? Смотри, стартап-шоу с НСКП 3 в одном. И далее браслетики перетворяются на монопод. До вообще туда это красивки, которые будут блимать у такт музыки а и еще... гаджет для собачьих, -селфи. селфи. Будьте с нами через 25 минут ровно.